Добрый вечер, друзья. Сегодня как с утра приехали с Еленой. И целый день в работе. Вот что мы сегодня натворили. Андрюха, сосед, нам помогал. Вот видите, какой костер развели. Жжем все ветки. Вот так вот я беру все это хозяйство. И вот так вот я сюда это закладываю. Мошки. Ой, столько мошки. Друзья, это что-то невероятное. Вот сколько. Видите, сколько веток. Обрезали. Посмотрите, целая телега. Обрезали вот ту рябину. Она вся засохла. Сгнила, покрылась вся лишаями, грибком. И посмотрите, какая она хорошая стала, какая она красивенькая стала, стройненькая. Вот, Андрей спилил. Вот сколько. Видите, она вся какая, вся больная. Вот эта вот кучка была вот такая вот высокая. Друзья, вот здесь вот калина, а к калине приросла красная черемуха. Вот видите? Тоже такой толстый стебель. Ветка такая толстая. Андрей спилил. Ну и, друзья, посмотрите, что здесь у нас творится. Видите? Все в воде. Оказывается, вот эта канава должна проходить вот так вот прямо вот от этого входа. И вот так вот прямо она должна проходить вот по их участку. А они просто, вот это вот до них, кто здесь жил, они, ну я так думаю, что они, наверное, по договоренности с этими соседями, они как-то вот завернули вот сюда и сделали половину по нашей стороне, половину по их стороне. Ну вот Андрей решил, что правильнее будет вот так. Ну, а забор, вот тот, он поставит вот сюда. Вот, он говорит, ну, ничего, что это самое, типа того, что вашей земли тут прихватится. Я говорю, ничего, прихватывай. Я не могу, у меня нету сил ухаживать за этой канавой. А ты молодой, предприимчивый, ты все сделаешь как следует. И она у тебя не будет вот в таком виде, как у нас она, и у тех она была неухоженная, что попало. Ну, а я, друзья мои, капусту, вот листья оборвала, на говнянку грядку бросила все. Травы вот, полгрядки я уже сделала. Ну, остается вот здесь. Свеклу еще не убирала. Вот видите, сколько я уже здесь навалила этой травы сюда. Вот так вот. И вот так эта вся грядка будет вот так вот завалена. Потом пролью я ее фитоспорином, бормотухой старой. У меня вон там в бочке бормотуха стоит. Друзья, был раскардаш. А сейчас еще больше раскардаш. Вот что, сколько веток в прошлый раз Лена обрезала, насушила. Думали, что печку будем растапливать, а там от нее такой дым невероятный, просто. Вот сколько. В прошлый раз Лена обрезали. Вот видите, вот сколько высушенное. Ну а сейчас все это хозяйство, друзья, будем сжигать. Вот сегодня, наверное, будем сжигать это все до ночи. Вот. Конечно, то уже не тронем, хоть вот это бы то, что в тележке сжечь. Ну, Андрей, конечно, помог. Спилил. Но это у нас, видите, как обоюдно. И ему хорошо, потому как вот это все то, что у нас, вот ему это плохо. И солнце загораживает, и неэстетично. Ну, а нам как бы помог, и спасибо. Дай Бог здоровья. Вот так. Целый день мы сегодня вот занимаемся вот этим вот
трудом. Соседи, наверное, уже говорят: караул, когда они уже закончат. Ну вот, будем жечь до победного. Я терплю, когда они жгут, поэтому пусть и они потерпят. Вот так, дорогие мои. Погода сегодня вот расчудесная. Я хотела сегодня опрыскивать. Ну, какой тут опрыскивать? Мошки. Мошки — это просто невидимая. Она какая-то маленькая, мелкая. Видимо, она вон там вон сидела, все этот гнус. Видимо, сидел вот. Там же темно. Вот это болото, вот эта вода всякая там, нехорошим словом хочется сказать. И там столько вот этого гнуса. И вот сейчас она вся вылетела. Только я вот начинаю закладывать, она вся на меня. Ну ладно, сейчас вот это вот сделаем и в душ. Вот так, друзья. Вот здесь тоже у меня будет грядка-говнянка. Вот так. В общем, ребята, работаем, не покладая рук. Ну вот потом Макс будет отдыхать, приедет, скосит вот здесь вот все. И будет у нас красота и лепота. Ну там, друзья, сейчас солнце проходит. Вообще, все просто прекрасно. Друзья, ну я продолжаю жечь вот эти вот веточки. Вам желаю хорошего дня, хорошего вечера. Пока-пока, мои дорогие.